Що я казав, да, от Рузвельт придержувався да, от, І є ось, ось упомінання, да. Що, пишуть, що пише Кісінджер да, про америкосів і як вони діяли тоді, в 20-30 роки, І ну, про цю Лігу Націй, да, і все, оце фігнюцю. Що, що він пише? И даже наиболее преданные интернационалисты настаивали на том, что доктрина Монеро стоит превыше Лиги Наций, и отказывались от идеи участия Америки в мероприятиях Лиги по принуждению, даже если это были мероприятия экономического характера. Изоляционисты доводили эти взгляды до логического завершения. Они на, они нападали на Лигу наций из принципа на том основании, что она подрывала обе исторические составляющие американской внешней политики, доктрину Монеро и изоляционизм. Лига считалась несовместимой с доктриной Монеро, потому что узаконенная коллективная безопасность фактически требовала от Лиги подключаться к конфликтам в пределах западного полушария. Лига также считалась несовместимой с изоляционизмом, потому что обязывала бы Америку ввязываться в конфликты за пределами западного полушария. Во взглядах изоляционистов был смысл, если все западные полушария исключаются из системы коллективной безопасности, что тогда могло бы помешать остальным странам мира организовать собственные региональные группировки, вывести их за пределы деятельности лихи. В этом случае само существование Лиги Наций привело бы к воссозданию системы баланса сил, даже, пусть даже на региональной основе. На деле интернационалисты и изоляционисты сошлись на том, что поддержали принцип двуединой внешней политики. Обе группировки отвергали иностранные вмешательства в дела западного полушария и участие в механизмах принуждения Лихи за его пределами. Они поддержали проведение конференции по разоружению, поскольку имел место безоговорочный консенсус в том смысле, что оружие порождает войны, а сокращение вооружений способствует миру. Они положительно относились к международно признанным принципам мирного регулирования. Вроде тех, что легли в основу пакта Виана Келога, поскольку эти принципы не требовали подкрепления их силой. И, наконец, Соединенные Штаты всегда помогали в технических вопросах, особенно финансовых, которые не влекли за собой никаких политических последствий, таких как разработка согласованных графиков выплаты репараций. Пропасть в американском мышлении между одобрением удобен, принципа и участием его реализация стала наглядно очевидной после Вашингтонской конференции по вопросам морских вооружений в 1921-1922 годах. Конференция была важна в двух отношениях. Она определяла потол потолки военно-морских вооружений для Соединенных Штатов Великобритании и Японии и предоставила... Соєнним Штатам право на флот равний по, по розмірам флоту Великобританії, а Японії в розмірі трьох пятих від флота Соєнних Штатів. Ну, якось так. Ну, то тобто, якби тоді політика да, не була, як демократи, да, республіканці, а трохи от трошки інше. Ви могли оточувати. Я не буду назад уже повертатись. да, Ну то тобто. Доктрина да, була тоді монорода. От вони якби вважали, що хай Європа сама воює, да там цей, а ми будемо займатися своїми ділами. Ну, якось так, ладно.